Всем привет! И это концепт на один из способов устранения, а именно утопление. Приятного просмотра! Я давно слежу за Чихару Имазу. Она самовлюбленная эгоистка, которая очень тщательно следит за собой. Поэтому в 11 часов 30 минут ходит загорать. Привет, Чихару! Я слышала, тебе не хватает денег на напиток. Вот, возьми мой. Мне не хватает денег. Не было такого. Ладно, спасибо. А теперь уходи. Внутри напитка седативное средство. Благодаря ему во время загорания Чихару уснет. Уже 11 часов 30 минут. Сейчас она идет загорать. Что-то меня клонит в сон. Вздремну немного. Прощай, Чихару.